Привет, дорогие друзья! Сейчас нахожусь на очередном объекте, вернее даже не на очередном, а уже он такой давно подзабытенький старый, долгоиграющий объект. Но тем не менее, нахожусь сейчас здесь, и на данном этапе мы сейчас выполнили работы следующего характера. То есть мы набили закладную монтажную рейку, сделали закладные под освещение, и мы натянули тканевые потолки. Все, следующий этап — это малярные работы, но мы ждем некоторое время, то есть сейчас нажали на паузу, потому что должны выполниться шпаклевочные работы, то есть ребята должны, маляры, отшпаклевать короба, зачистить их, прогрунтовать, а потом это все одним махом в один тон покрасить вместе с нашими потолками. Ну, сейчас сделаю вам коротенький обзор. Так, немножко подальше оттяну. Вот таким вот образом мы выполнили нашу работу. Видно, просвечивается полотно, видно закладные, которые мы устанавливали. В дальней комнате это санузел. Натянули. Такой предбанничек. Кстати, вот прямо по курсу у нас гараж, но там еще не готово. Там не сделаны ворота, поэтому опять пауза. Это большой зал. Если помните, я снимал его еще до того, как здесь был устроен гипсокартон. И мы должны были здесь натягивать полностью все вот это помещение, начиная отсюда и продолжая туда. Мы должны были обнять вот эту, собственно, стену, но сделать мы не смогли по той лишь причине, что в каком-то месте, здесь, ну, в общем, где-то должен был быть стыковочный шов. Заказчик на это не пошел, он не согласился, поэтому вышли из положения. Видите, зонально накручен гипсокартон. И вот одна карта, вот вторая карта, где мы натянули свои потолки. И они ждут следующего этапа. Это малярные работы. Поехали дальше. Это главный вход в дом. Здесь тоже вот карта нашего потолка. И здесь мы тоже натянули. Поехали на второй этаж. Так, поднимаемся на второй этаж. Здесь над лестничным маршем мы также выполнили натяжку нашего тканевого под покраску потолочка. Вот такая вот у нас вот здесь получилась конструкция. Так, в этой части второго этажа мы натянули. Здесь тоже все хорошо. В данном случае сейчас, как я сказал, мы нажали на паузу, потому что должны быть выполнены шпаклевочные работы. Потом должен поклеиться багет. Привет, командир! И только потом уже будет покраска. Здесь вот видите, получилось таких, образно говоря, два острова. Хорошо, мы обошли люк на чердак. Смотрите, как получилось. Все красивенько, в уровень. Все это, когда покрасится, будет просто картина маслом. Ну, вот такая вот история. Я вам сейчас еще покажу, где мы тут. Здесь еще у нас санузел. И это тоже у нас такая душевая, большая. Ну, последняя комната второго этажа. Все очень просто. Ну вот такая картина маслом, ребят. Поэтому, кому интересно, кому эта технология просто к сердцу, до души, как говорят, пожалуйста, звоните, пишите.
Будем рады помочь вам в любых ваших вопросах, желаниях, потому что у нас, в принципе, как бы таких задач, которые перед нами стоят, мы можем решить все, абсолютно все. Можем где-то проявить гибкость, где-то понимание, где-то свою смекалочку включить, но мы выполним все эти задачи, которые вы перед нами поставите. Поэтому не забывайте, 100% экопотолок – это король на рынке натяжных потолков. Звоните, пишите. Всем хорошего дня, берегите себя и родных. Пока.